На болотах істерія. Сталося те, чого росіяни не чекали. А дарма, бо ми попереджали. На Западе совсем отдурели, окончательно сбрендили. Международный уголовный суд, это тот, который в Гааге, если кто-то не знает, выписал ордер на арест президента нашей с вами страны, Российской Федерации. Вітаю! Це «Обережно зомбоящик». Мене звати Анастасія Норіцина. І я думаю, ви здогадалися, про що йтиметься у цьому випуску. Але спершу підпишіться на цей канал, а також мій особистий. Ставте вподобайки та коментарі, аби більше людей побачили увесь абсурд російського телебачення. Боляче, так боляче російським пропагандистам читати оперативну новину про Путіна у своїх шоу, та ще й напередодні вихідних. Что я имел в виду, когда говорил, что все накинулись на Костю? Вот на эту самую новость. Международный суд в Гааге. Это удивительная вещь, мы сейчас об этом поговорим, что это за организация. Выписали ордер на арест президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Песков прокомментировал саму постановку вопроса, считаем возмутительной, неприемлемой. Саму постановку вопроса мы считаем возмутительной и неприемлемой. Россия, как и целый ряд государств, не признает юрисдикцию этого суда. И, соответственно, любые решения подобного рода являются для Российской Федерации с точки зрения права ничтожными. Я тільки одна не зрозуміла, а про який вопрос говорив Песков? Ой, перепрошую, Песков. Дмитрий Сергеевич просто аж задыхается от возмущения. Но, признаться вам, я тоже несколько шокирован. Потому что политические в течение 8 лет, ну, в Фейсбуке поначалу, а потом и во всех прочих социальных сетях, вот носились с этой Гаагой, вот реально как дурак с писаной торбой. То есть это настолько выглядело вот до идиотизма смешным, вот настолько вот нелепым. Там, и я согласен с Песковым, юридически просто вот бессмысленным, что я, честно говоря, никогда даже всерьез не рассматривал сценарий. А даремно, бо Гаага чекає не лише Путіна, а й вас, пропагандистів. То, что бродячие политические в течение 8 лет бродили по Фейсбуку, а потом по ТикТоку и даже Ютубу с рассказами о том, что все поедут в Гаагу. Господи, вот на украинской мове даже сказать нельзя Гаага. Гаага. Смешно, да? Мне нет. Насколько это серьезно? Или это вот так вот просто пошумели и разошлись? А это вообще не пошумели и не разошлись. Після офіційного оголошення Путіна військовим злочинцем МЧС ризикує не впоратися з гасінням дуб російських чиновників та пропагандистів. Бо спікер Держдуми Володін одразу написав: «У Запада істерика, на Путіна нападають». А боброїдка Симоньян почала рахувати хвилини до ядерної війни. І не лише вона. Гаага, ее мать. Вся страна, один удар по плотинам, и нет никакой страны. Затопило к ядреной матери. То есть эти перенюхавшие тюльпанов собираются, обдолбанный Амстердам, который я очень, кстати, люблю, собираются судить Россию? Они что, охуели? Это кто вообще такие? Кто они такие? Нашему президенту там не просто угрожают, а готовят его захват. То есть вот о чем они говорят. Это прямая угроза всей нашей стране. А как мы должны отвечать? Вот один только маленький вопрос. Маленький неудобный вопрос. Вот если они так открыто грозятся президенту, вот эти все европейцы, которые приезжают в Киев, которые гуляют по этим улицам, топчут киевский асфальт и киевскую брусчатку. Но, может быть, уже пора? Мы можем себе представить, что если они рыпнутся в сторону нашего президента, что ракеты полетят, и уже не будет там никакой Гааги, как верно Сергей Александрович подметил.
Никакого Берлина, Парижа. Какая Гага? Какой международный суд? Какая несчастная страна тюльпанов, которая находится ниже уровня моря? Там даже не надо по ней стрелять чем-то таким злобно-ядерным. Там нужно разрушить одну-две дамбы, и их просто смоет в геополитический унитаз под названием Северное море. Да, від таких новин у пропагандистів геть щось морди скисли. Але давайте про все по порядку. Увечері 17 березня Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордери на арешт Путіна, а також уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Їх звинувачують у незаконній депортації дітей з України. Історичне рішення, з якого почнеться історична відповідальність. У кримінальних провадженнях, які розслідуються нашими правоохоронцями, вже зафіксовано понад 16 тисяч випадків примусової депортації окупантам українських дітей. Але реальне повне число депортованих може бути значно більше. Здійснити таку злочинну операцію було б неможливо без наказу вищого керівника держави-терориста. Звісно ж, фейкомети одразу почали заперечувати злочини і цинічно говорити, що дітей вони врятували. Ордер на арест Путина, на ордер на арест Марии Львовой-Беловой, говоря про херсонских детей, про спасение детей на самом-то деле. Предъявляют нашему президенту и, соответственно, уполномоченному похищение детей. Они это называют похищением херсонских детей. Вот американцы, да, как тот самый классический жулик из русской литературы, да, решили протянуть руку помощи этим украинским детям. Да каким украинским? Русским детям, на которых им, конечно же, плевать. Но им вообще на любых детей плевать. Это не более чем инструмент. Это такой эмоциональный крючочек, очень сильный. Вот, как зацепили, все, с него соскочить невозможно. Эту тему они будут качать теперь, как Бучу откачали. Правда никого не интересует. Правда саме в тому, що Путін злочинець і вбивця. Ні, його не заарештують завтра, хоча дуже хотілося. Але цей ордер – перший крок до реальної відповідальності. 123 країни визнають легітимність МКС. А отже, тепер Путін ізольований, бо за межами Росії його повинні заарештувати. Есть Международный суд в Гааге при Организации Объединенных Наций. И, соответственно, там тоже, в общем, юридический статус, ну, мягко говоря, такой не очень понятный, чем он занимается, для чего его создали. Но то, что он при Организации Объединенных Наций, где мы являемся одним из 5 постоянных членов Совета Безопасности, но это вот как-то что-то из себя представляет. А вот эта вот структура, ее не признает, ну, давайте навскидку, вот тех, кого я вспомню. Этот международный суд не признает России, соответственно, и никогда не ратифицировала этот Римский статут. Китайская Народная Республика, Индия не признает, еще целый ряд крупных стран. Юридически ничтожный ордер. Понятно, что никто не предполагает, что он может быть выполнен сейчас или в каком-то обозримом будущем. Ось це офіційна риторика Кремля. Прес-атташе МЗС Росії Машка Захарова. Вы могли бы обращаться ко мне все-таки не так, как написано на каком-то там сайте Министерства иностранных дел, а так, как нас с вами знают в мировой прессе. Пресс-алкаше? Поэтому будьте добры ко мне обращаться по уставу. Як скажете, Марія Владимировна. Так от, прес-алкаше заявила, що рішення Міжнародного суду не має ніякого значення, у тому числі й правового. Россия не является участником Римского статута Международного уголовного суда и обязательств по нему не несет. Поэтому с данным органом Россия, повторяю, не сотрудничает, а возможно, там что-то такое, там, какие-то рецепты на арест, исходящие из Международного суда, будут для нас юридически ничтожными. Але я б на її місці не поспішала з такими заявами. Это не шутка, это вполне серьезное решение. Это решение, которое делает их сильнее. Це рішення не лише робить нас сильними, але й усім показує, що винні будуть покарані. Скабєєв і Соловйови це також усвідомлюють. Усвідомлюють, що за їхні слова і дії на них чекає трибунал. І це вже все по-справжньому. Але шляху назад немає.
Поэтому, чтобы без гаагских трибуналов, возбуждения уголовных дел, компенсации, репарации, так вот, чтобы ничего этого не было, нужна такая активизация боевых действий, так надо сжать и давить, чтобы они обращались к нам для перемирия или установки мира. Люди, которые боятся какой-то Гааги. Послушайте, надо бояться проиграть, надо бояться опозориться. Если мы умудримся проиграть, Гаага, условная или конкретная, ждет даже дворника, который брусчатку внутри за Кремлевской стеной подметает. Что от того, еще один район Киева останется без света или не останется, масштаб катастрофы, которой обернется наша страна, если мы умудримся это сделать, он, даже его представить себе нельзя. Можем проиграть. Поэтому Гааги боятся в лес не ходить. Ну і наостанок, росіянам варто б вчити історію, бо щось подібне вже було. У червні 2011 року лівійська влада теж не визнала ордер МКС щодо арешту Каддафі, а вже у жовтні того ж року його ліквідували. Я, звісно, ні на що не натякаю, просто цікава аналогія. Це був обережно зомбоящик. Дивіться нас і поширюйте це відео, аби більше людей вберегли себе від московицьких фейків. Разом переможемо!